Терпи, горе луковое. Женихаться вздумал. Федор-то постарше тебя. За него Катерину и отдадут. Я в отметелю! Тебя уж полдеревни отметелила. Староста мне ж про тебя выговаривал. Ох, Василь Божьей, помоги. Боюсь, как бы чего не вышло. Эх ты! Ну и что за дурень их сюда притащил? Чтоб тебе пусто было! Чего орать-то? Взял бы лучше, да помог. Ну что, подсоби, что ли? Давай. И... ух. А что это будет-то, дядя? Капличку строю. Здесь когда-то родник был. Потом зарос. Грязью его занесло. А я его расчистил. Теперь бревнышками выложу, крышу грибом накрою. Красота. Тебя как звать-то? Петром. А по отцу? Петрович я. А ну... бей гвоздь. Зачем? Давай, бей. Теперь второй. Зачем? Бранное слово говорил. Теперь вбивай. Хорошо. А теперь еще один. Ну а это зачем? Гневаешься, дерешься, ругаешься. Бей еще.
Ну вы, дядя, и придумали. Мне фингал, мне еще и гвоздь забивай. Смотри, сегодня за день всего 3 гвоздя. С меня скоро в деревне все смеяться будут. Че смеяться-то? Никодим говорит, лучше бы ты эти гвозди домой таскал. А кто такой Никодим? Отец твой? Да нет, отчим. Отец пропал, мне и года не было. Ну, а мать? А мать? Что тебе про отца-то рассказывала? Ну, что рассказывала? Она его ждала. Он уже, может, помер где. Потом Никодим посватался. Ну, и пошла за него. Они когда в церкви венчались, я его все пихал. Чего ж ты пихал-то? Не знаю. Ну так, аккуратно. Так. Вот смотри пальцы. Ну что, молодцы мы с тобой, а? Молодца. Анюта! Скажи, Петь, а что блудник твой? Что сказывал о себе? Откуда пришел? Как назвался? Петром, как я. Человек он хороший, добрый. Мастер складный. Васильевичем? Мне молоток нужен, можно я возьму? А что, Плотинский разбил-то? Ну надо! Все гвозди перехватишь. Молоток-то у нас один. Бери, а то понесешь. Значит, паспорт, дядя, отойди, а то мы тебя арестуем. Отойдите от него. Иди отсюда. А может ты беглый государев преступник? Кто преступник? А ну-ка, паспорт покажи, а? Какой паспорт тебе? Да бей его, дядя, бей! Ушлёпка такого! Служил без реактивной парень и сестрой. Это я его уже видел. Ну ты, дядь, молодец. Это не ты мне зуб-то выбил? Я бы не сдержался. На, завтра вобьешь. Что ж уже, и крикнуть нельзя. С молоду прорежка, а к старости дыра. Сначала крикнешь, потом ударишь, а потом и убьешь. Вон видишь, в жучку-то попал, бок лежит. Знавал я Петр одного такого. Ох и скор был на шум, на гнев. С кем не встретится, обязательно в стычку вступит. И что? Друзей потерял, врагов нажил. Молодую жену любил, да не верил ей. Руку на нее поднимал. Бросил он все,
и пошел бродить по миру. И чего же он пошел по миру бродить? А кто ж его знает? От себя хотел убежать. Совесть гнала. Понимал, что Божью заповедь приступает. А сдержать себя не мог. И что ж с ним стало? А жизнь у него была всякая. И бродяжничал. И кузнецом был. И плоты по рекам сплавлял. В пьяной драке убил человека и сидел зато во строге. И, изведавши все, стал молить Господа о прощении. Стал просить дать ему силу смирить себя, чтобы жить с людьми в добре. Угощайтесь, девчата. Не ходи за Федора, слышишь? Сватов пришлют, отошли. За кого ж не идти? За тебя, что ли? Ты ж драться будешь. Угощайте, дяденька, ягода сладкая. Как поедешь, Петруша, ой, да как поедешь, Петруша, за краснодевицей, за краснодевицей, подадут тебе, ой, да подадут тебе первую чару вина, ой, да первую чару вина. Были да были ее, были да были ее коню копыта, а вторую носит, а нам кланяйся, кланяйся, нам девицам кланяйся, кланяйся, кланяйся. Приходи к вечеру на качели. Петя! А? Поди ко мне. Выдерни гвоздь. Зачем? Ну как, гневался, забивал, теперь сдержался, достань. О! Ну, а теперь лезь на крышу. Доску править будем. Криво пошла. Да я же уже два раза проверял. Ну и что? Весло за плечами не виснет. А всякую работу на совесть делать надо. Так что давай. Лезь. Петь! Достань еще один. Здравствуй, Полюшка. С миром принимаем. Садитесь с нами. Прости меня, Поля. Сколько годов думал, как я в дом войду.
увижу тебя. Признаешь ли? Признала сразу. Как у церкви стояли. Сердце зашлось. Ноги бы к тебе упасть. Сына на тебя бросил. Прости меня. Не нашел я ничего. А крест этот серебряный мне один купец подарил за то, что я его из Урал-реки спас. Наказал я тебя, Полюшка. И себя наказал. Прости. Молилась за вас. И я за вас молиться буду. Прощай. Ну вот и все. А это как же? Так и останется? Да пусть остается. Видишь, вот причинишь человеку зло, словом ли, делом, пусть даже и прощения потом не раз попросишь, вроде как гвоздь из доски выдернешь. Вот шрамы эти, как дыры, в душе навсегда остаются. Вот помни об этом. А лучше, как подкатит к горлу, зови ко Христу. Господи, помилуй меня грешного. Ну, прощай. О, не близко. Постой, отец! Можно я с тобой? Нет, Петь. Скоро ты решать, как я бывала. Хотя... У матери спроси. Благословит, если я в усадьбе часовню строить буду. Ну, прощай. Научи меня, Боже, любить всем умом тебя, всем помышлением, чтоб и душу тебе.
сердцебиение. Научи ты меня соблюдать лишь твою милосердную волю. Научи никогда не роптать на свою многотрудную долю. Научи меня верить, святой, что возможно души обновление, что доступно грехов искупление, и что милости в гнев правый твой. Всех, которых пришел искупить, ты своею пречистою кровью, бескорыстной глубокой любовью, научи меня, Боже, любить, бескорыстной глубокой любовью.